Добрый день. Я сотрудник реанимации одной из больниц железной дороги, и сейчас я вам расскажу, как оказывать первую доврачебную помощь, если кому-то стало плохо на улице, вы стали свидетелем того, как кто-то резко потерял сознание. Первое, что нужно нам сделать, когда мы подходим к человеку, это проверить безопасно ли место, куда мы идем, не ударило ли его током и не представляете нам что-то опасности. В таком случае мы не будем оказывать помощь. Вот. Потом нужно сделать Потом мы подходим к человеку, пытаемся его окликнуть. Чтобы ну, сильно, может он просто потерял сознание, может он сам дышит и просто знапритомник на время. Вот, мы пытаемся его уважаемый, чтобы он проснулся. Если он не двигается, дальше мы должны проверить его витальные функции. Мы заходим со стороны головы, кладем руки на шею. И прислоняя ладошки к щекам, мы должны почувствовать, дышит ли человек. И одновременно прислоняемся головой и смотрим, дышит ли он, есть ли движение грудной клетки. Если мы понимаем, что пульса нет и он не дышит, нам нужно проверить рот. Мы легким движением больших пальцев вот, держим за челюсть снизу, открываем рот. Если во рту чисто, то есть мы дальше приступаем к оказанию первой помощи. Если у нас один ну, реанимирующий человек, то мы делаем с частотой 30 нажатий на грудную клетку и два вдоха. Самым главным является непосредственно начало именно компрессии грудной клетки. Оно очень сильно влияет на выживаемость. То есть чем быстрее вы начнете, тем лучше для пациента. Для этого мы должны найти середину грудины. Она начинается вот от очевидного отростка и вот отсюда. Мы должны померить визуально треть. Примерно это вот здесь выходит. Сложить руки, руку на руку и прямыми движениями, прямыми руками должны будем качать. На глубину примерно 5 сантиметров. Но если вы не знаете, на какую глубину вы качаете, то вы просто делаете, э, как глубоко вы можете. И с частотой примерно 120 ударов в минуту. И такими движениями вы продолжаете. Когда вы сделали 30 раз, если вы один, то вы делаете вдохи. Вы заходите со стороны лица, открываете челюсть, открываете рот. Опять же, если во рту ничего нет, если там что-то есть, надо пальцем это достать. Если ничего нет, прислоняетесь губами, фиксируете и делаете два вдоха тем, что у вас есть во рту. Не надо вдыхать глубоко. Вот. Ну и если вы работаете с кем-то, то вы считаете вслух до 30 или считаете там 25, 26, 27, 28, 29, 30 и человек, который работает с вами, делает эти вдохи. Вот. И потом, главное, вы продолжаете качать дальше. Еще важно в это время позвать человека, который смог бы. Ну, адресно обратиться к кому-то, кто смог бы вызвать скорую помощь. И вы будете делать все то же самое до того, как человек пройдет в себя, появля... появится у него пульсация на шее на крупных сосудах. Да, это пах, подмышки, шея. Или до приезда бригады скорой помощи. Вот в таком духе вы продолжаете тоже. 30 компрессий грудной клетки и два вдоха. Через две минуты вы можете с кем-то поменяться. Если у вас есть дефибриллятор автоматический, вы можете попросить кого-то, чтобы кто-то принес дефибриллятор, подключить ложки, но это уже будет такая более врачебная помощь. И он сам поймет, нужно ли делать дефибрилляцию или все-таки лучше качать. Но если вы не знаете, что с человеком случилось, у него нет пульса и нет дыхания, то вы просто дальше продолжаете качать. Все равно это считается эффективным, даже если у него есть ну, любой дефибрилируемый ритм. Вот. Вот такие советы. Так что берегите себя и своих близких. То будьте здоровы.